Наша тема называется «Познание о себе» или «Познание себя». Мы смотрим в жизни, мы обнаруживаем, что о каждом человеке есть разные мнения. Я хочу поговорить с вами сегодня. И если анализировать и сделать синтез, мы приходим к выводу, что есть три категории людей или категории личности, которые имеют определенное мнение о тебе. Первая категория личности – это люди. Люди – это может быть друзья. У друзей или у знакомых твоих есть определенное мнение о тебе. Если спросят, я заметил, что вы часто общаетесь, и, скорее всего, ты дружишь с Сергеем Новиковым. Ты скажет, да, и мы дружим. Или да, это мой знакомый. А что ты думаешь о нем? Он обязательно скажет. Никто никогда не скажет, я ничего не думаю. Я вообще без мысли о нем. Нет, он расскажет. И если Сергей Новиков присутствовал там, когда друг его рассказывал людям о нем, он расскажет мало. Если Сергей будет отсутствовать, и его друг рассказывает людям о Сергее, то этот друг будет рассказывать больше. Да. То есть у этого человека есть определенное мнение о своем друге. Это может быть друзья или знакомые. Это может быть враги. И лютые враги тоже. У врагов есть мнение, слово о нас. Это может быть нейтральные люди. То есть они и не враги, и не знакомые, и не друзья. Люди, с которыми, например, мы не знакомы, да, но где-то встретились. Или покупая хлеб, мы были в очереди 5 минут. Если кто-то подойдет и скажет, только что кто-то стоял перед вами. Да, был тут молодой человек. Все равно, если спросят, а как вы думаете о нем? Все равно этот человек скажет. Может быть, немного, но скажет. Да, был тут симпатичная девушка. Она такая ухоженная. Все, это уже мнение. Да, был тут он, как будто пьяница, что ли. Запах был такой. Это тоже мнение. То есть, так или иначе, даже нейтральные люди, которые не знают нас, если мы соприкоснулись косвенно или прямо, формируется мнение. То есть категории людей, есть люди, у которых есть мнение о тебе. Это мнение может действительно отражать их знания о тебе, что они действительно о тебе знают. Или иногда это мнение, это кажется знание. То есть им кажется, что они тебя знают. Одни действительно тебя знают, а другие им кажется, что они тебя знают. И они могут формировать мнение о тебе. Это может быть короткий текст, это может быть очень длинная биография. Это может сказано кому-то одному, а иногда могут записать о тебе где-то. Это все равно мнение. Есть еще другая категория личности, у которой есть мнение о тебе. Это царство тьмы. У царства тьмы, то есть у духов царства тьмы, есть мнение о тебе. В будущем Бог позволит, я поговорю с церковью о духах, который называется семейный дух. Сейчас, простите. Я поговорю о духе, который называется семейный дух. Потому что в царстве тьмы духов много разных. Итак, у царства тьмы, неважно, какие там иерархии и духи, павшие ангелы или демоны, или служители сатаны,
у них есть определенное мнение о тебе. Слава Богу, что некоторые из нас никогда не слышали, как Царство Тьмы о нас думает, или что о нас говорит. Жить не захочется. То есть определенные демоны имеют мнение. Есть еще, то есть наша тема называется познание о себе или познание себя. Итак, мы понимаем и в жизни, и в Писании, что есть 3-4 категории личности, которые имеют определенное мнение или знание тебя. Первое – это категория людей. Туда входят знакомые, незнакомые, друзья, не друзья, враги, случайные люди. Второй – это царство тьмы. Царство тьмы – это не аморфное царство. Это конкретная личность. В основном без тела. Но туда добавляются и те, которые служат им, люди в теле. Они тоже имеют определенное мнение о тебе. Есть третья категория личности, которые имеют определенное мнение о тебе или знание тебя. Тебя, меня. Это, как вы думаете, это какие личности? Бог и ангелы Божьи. Все, что знает ангелы Божьи о тебе, сказано им Богом. Ангелы Божьи сами по себе не любопытные. Они не шпионят за нами и не изучают нас с утра до вечера. Они всегда привязаны к Богу. И то, что они знают о тебе или обо мне, это Бог им сказал об этом. Если Бог скажет им много, они будут знать обо мне много. Если Бог скажет им мало, они будут знать обо мне мало. То есть настолько Бог сказал им, или говорит им, настолько они знают о тебе. И, соответственно, это знание, они имеют мнение о нас. Поэтому у Бога и у ангелов Божьих есть мнение о нас, есть знание о нас. Есть четвертая личность, которая также имеет знание о тебе. Это кто? Скажи, я сам. Итак, каждый человек имеет знание, определенное знание о себе. Именно это знание, слушайте меня, пожалуйста, и формирует в нас что? Мнение. Какое ты мнение о себе? Есть определенное знание. Ты знаешь себя, это знание формирует определенное мнение о себе. Ты думаешь о себе так. Братья и сестры, мы сказали, сколько категорий? 4. 4. Все эти категории время от времени провозглашают знание или мнение о тебе. Мнение или знание о тебе, которое провозглашается в двух измерениях. О нас говорят в духе. Духовные личности говорят о нас. Это может быть демоны, сатана, это может быть Бог, ангелы, это может быть в духе о нас говорят. Итак, в измерении естественно тоже о нас говорят. Чаще всего о нас говорят в наше отсутствие. Но о нас всегда говорят. О нас могут говорить как бы о нас индивидуально, как личности. О нас могут говорить в купе с нашей церковью, когда говорят, о, церковь, Дом Божий. Кого имеет в виду? Каждый из нас, то есть о тебе тоже. Ты скажешь, нет, о церкви говорят не обо мне. Так не бывает, если ты в этой церкви. О нас говорят, если в каком-то
в какой-то районе мы живем. Когда говорят, люди, которые живут в этом районе, они имеют в виду кого? И меня тоже. О нас говорят иногда в контексте города. О нас говорят иногда в контексте страны. Так что о нас волей-неволей говорят. О нас звучат знания или мнения в духовном измерении, и о нас говорят и в физическом зрении. Чаще всего то, что говорят о нас, большинство из этих мнений или информации, мы их не слышим. Поэтому даже если какие-то люди говорят о тебе, когда тебя нет, когда ты приближаешься, они скоро закончат. Мир так устроен, что люди говорят друг о друге. Это неплохо. Самое главное в том, говорят о нас или нет. Самое главное в том, что же говорят о нас. Теперь вопрос. Что же большинство личностей, которые мы перечислили, говорят о нас? Например, люди. Что люди могут говорить о нас или о тебе? Давайте откроем Евангелие от Матфея, 16 главу. Мы прочтем с 12 стиха. Вы знаете это местописание. Тогда они поняли, что он говорил им беречься не закваски хлебной, но учения фарисейские и саддукейские. Теперь, придя в стране Кесаре Филипповой, Иисус спрашивал учеников своих, за кого люди почитают меня? То есть, какое мнение у людей обо мне? Скажи, за кого люди почитают меня? Повернись к кому-то и скажи, как ты думаешь, за кого люди почитают меня? Какое мнение у людей обо мне? Иисус спросил, какое мнение у людей обо мне? Что люди говорят обо мне, когда меня там нету? За кого люди почитают меня, Сына Человеческого? И ученики стояли, смотрели и вспомнили. Они сказали, одни люди говорят, что ты Иоанн Креститель. То есть там есть продолжение, который недавно отрубили голову, умерщвили, и вот он и воскрес. Как вы думаете, кто из властных человек так говорил? Кто убил Иоанна Крестителя? Ирод. Вот Ирод и так говорил об этом. В другом местописании мы читаем, что Ирод хотел увидеть Иисуса. Потому что слышал о многочисленных чудесах, сказал, точно, это тот Иоанн, который я убил, вот и воскрес. Вот они от него и услышали. И от других людей. Если царь так говорит, многие слушаются царю. И они тоже стали так говорят. И ученики уловили это, сказали, одни говорят, что это Иоанн Креститель, воскресший. Другой апостол посмотрел и вспомнил, сказал, я слышу, что некоторая группа людей другой, когда тебя там не было, они сказали, что ты Илья. Написано же, Илья должен прийти прежде, чтобы восстановить все. Вот и говорят, что ты и есть Илья, который пришел. Третий ученик посмотрел, сказал, я вспомнил. Некоторые ребята сказали, ты Еремия. Я читал в Библии, это не мои слова, это написано здесь. Ты Еремия. И не говорят, то есть не один человек, какая-то группа людей, некоторые тысячи в народе ходят, говорят, вы знаете, Иеремия пришел, вернулся. И не говорят, что это Илия. А вообще другие говорят, ты один из древних пророков воскрес. Видите, как эти люди веровали в реинкарнацию? В кавычках. Иисус сказал, да? То есть там много, народ разделился. Вот точно. А каждый из нас говорят, в народе одна группа людей, которые знают тебя давно или недавно, говорят одно. Другая категория людей знают тебя давно или недавно, говорят другое. И третий говорят третье. Четвертый говорят четвертое. Пятый говорят пятое. Поэтому, когда ты соприкоснешься с различными группами людей, ты будешь слышать различные мнения о тебе.
Иисус посмотрел, сказал, они так говорят, ладно. Потом повернулся к ним и сказал, хорошо, это все другие, вот, а вы 12 рядом со мной, уже 2,5 года я с вами. А вы, какое у вас мнение обо мне? Кто я? Они стоят, сказали, мы не знаем. Они стоят, сказали, мы не знаем. Стало быть, что у них тоже было мнение об Иисусе. Но они, поскольку он стоял там, они побоялись сказать об этом. Он сказал, мы не знаем. Короче говоря, они не сказали так, но они так выглядели. Они смотрели на него, дая понимание, что мы не знаем. На самом деле, в глубине души было определенное мнение. Потому что не бывает, что мы соприкасаемся с человеком, чем более несколько месяцев, и чтобы у нас не было знания или мнения об этом человеке. Не бывает такого. Это значит, они просто боялись и не сказали. Потому что чувствовали, они все равно скажут не то. Они не так думают о нем. Потому что каждый раз, когда он совершал большое чудо, они всегда группировались быстро вне него. И они говорили, а кто он? Он даже и ветром повелевает, они слышатся. Кто же он? Это же у них формировалось мнение. Но когда проходило время и чудо было, они опять думали, мы не поняли, кто вообще он? И в конце концов, они явно не могли сказать открыто перед ним, как же они о нем думают. Конечно, мы знаем этот параграф, что Господь Отец вмешался и дал Петру откровение, и Петр сказал, и Иисус сказал, ты это узнал не просто как человек узнает что-то. Это просто Отец открыл тебе для конкретной цели. И потом он пророчествовал о Петре. Я говорил об этом и дальше, да? То есть об Иисусе были разные мнения в народе. А мне есть разные мнения в народе. А тебе есть разные мнения в народе. Когда мы смотрим на служение Иисуса и на жизнь Иисуса, он ничего плохого никогда не делал. Ни в малом, ни в большом. Никогда, чтобы люди увидели, что он воровал что-то. Никогда, чтобы люди услышали, что он солгал. Никогда не видели, что он женился. Никогда не видели, что он развелся. Никогда не видели, что он дрался с женой. Никогда не видели, что он ругался с мужем. Никогда, никогда и никогда. Притом, было разные мнения о нем. Некоторые говорили, он хороший. Да, он добрый. Другие говорят, надо убить его, он плохой. Он развращает народ. Если об Иисусе так говорил. Я хочу дать вам утешение сегодня. Понимаете, большинство христиан, мы находимся в оковах и в тюрьме, и в рабстве душевно. Из-за того, что мы слышим, что люди говорят о нас. И мы пропускаем это через сердце. Я почувствовал помазание. Мы пропускаем это через сердце, и мы живем этим. И чаще всего, то, что говорят люди о нас, становится наш курс жизни. Мы начнем так думать о себе, мы начнем так жить и так формируется мнение о себе, потому что кто-то так говорил или говорит. Иисус услышал все это, потому что, а вы что вы думаете? Они побоялись что сказать. Итак, одни могут сказать, о, это тоже христианин? Да, какой там христианин? Мы видим, он то и делает, то и делает, то и делает. Ты же можешь сказать, это хороший христианин, мы видим, что он ходит святой постоянно. Другие скажут, да, они все сектанты, он тоже сектант. То есть мнение будет разное. Теперь вопрос, должны ли мы принимать эти мнения, эти знания, которые провозглашают о нас, принимать это ближе к сердцу? И Петр сказал, от Бога. Скажи, от Господа. Ты святой, ты сын Бога живого, ты имеешь глагол жизни.
и Иисус возреагировал. То есть между прочим, несмотря на то, что иные говорят то, другие говорят то, нашелся кто-то, кто сказал о Христе то, кем он является на самом деле. Но это провозглашение пришло откуда? Аминь. Братья и сестры, мы должны принимать ближе к сердцу именно то мнение, которое люди, провозглашают от Господа. Кто-то скажет, хорошо. Понимаете, я говорю некоторые вещи простые, но здесь есть некое соблазн. Потому что мы не должны впадать в крайность. Говорит, я ни на кого не буду обращать внимание, я буду тут кого-то убивать и говорить вам, что хотите. Но когда Бог скажет, вот тогда я успокоюсь. Это тоже крайность. То есть мы понимаем, что Бог может говорить о нас или нам через людей. Как вы думаете, когда Петр сказал, ты Христос, Сын Бога Живого, у тебя глагол жизни, кроме Иисуса, все 11 апостолов поняли, что он говорил от Отца? Нет. Кто понял, что Петр сказал от Отца? Иисус. А почему как вы думаете, почему Господь Иисус именно узнал? Ну, конечно, я понимаю, что у него есть преимущество в виде духом. Но давайте уберем это преимущество. Как, будучи человек, как человек, Иисус Христос, Сын Божий, Сын человеческий, имея просто чувствительность к Отцу, как он мог определить, или как может он определить, что Петр сказал это именно инспирирован Духом Отца? Что могло быть мерило в эти слова, чтобы Иисус сказал точно, это Бог тебе сказал? Аминь. Потому что и Господь Иисус, Он знал себя. Скажи, знать себя. Вот к чему я шел. Он знал себя. А Он знал себя почему? Потому что Отец сказал Ему, кем Он является. Это написано к евреям. Я ныне родил тебя. Я сказал, сиди одесную меня. Иди, спаси мой народ. Иисус, рождаясь, имел это знание о себе. Вы со мной? Но люди говорят о нем и так, и другой, и третий. Он игнорирует это. Но когда кто-то говорит, и то, что говорит Петр, совпадает с тем, что отец говорил ему, он сразу реагирует. Он сказал, отец только мне это сказал. Если ты, Петр, заговорил об этом, откуда ты мог это знать? Значит, отец сказал тебе. Видите? То есть Иисус воспринял это, потому что он это знал. Давайте здесь сделать маленький вывод. Давайте откроем Римлянам. Римлянам. 12 главу. Я читаю 3 стих и потом 12 стих. Римлянам 12 главу. Ну хорошо, давайте я прочту сразу 12 стих. Так, хорошо. Давайте мы вернемся к этому позже. Потому что я сделаю вывод на основании этого. Давайте откроем другой. Откроем Откровение. Кто там требовали сегодня откровение? Да? И требовавшие откровение получали. Откровение. Я прочту 3 главу с 14 стиха. Вы знаете там есть Писание. Это откровение к церкви. Ангеле Лаодикийской церкви напиши. Так говорит Аминь. Свидетель верный и истинный. Начало создания Божия. Знаю твои дела. Ты не холоден и не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч. Но как ты тепл, а не горяч и не холоден,
то изверну тебя из уст моих. Дальше. Ибо ты говоришь о себе. Я богат, я разбогател, я ни в чем не имею нужду. А не знаешь, что ты не богат, вообще несчастен, жалок, нищ, слеп и наг. Видите, какие-то твердые слова здесь, да? Что мы видим здесь? Я же говорил, что обо мне могут говорить в купе с каким-то обществом. С церковью, например, церковь Дом Божий. Или, пастор в Ростове. Значит, обо мне тоже говорят. Я не могу сказать, пастор говорит, я тут при чем? Ты тоже пастор, все, ты попадаешь туда. Иисус сказал, скажи это церкви. То есть он говорит о каждом человеке в этой церкви. Вот, он говорит, ты говоришь о себе. То есть в этой церкви люди имели такое мнение. Они богаты, разбогатели. Они вообще очень хорошие. Помазанные. Это то мнение, которое у них было о себе. И, скорее всего, в церкви они так говорили и поощряли друг другу. И, скорее всего, другие люди вне этой церкви говорили о них так. И, скорее всего, ведя свои дела, они делали такие заключения, имели такое знание о себе, и у них было такое мнение о себе, что они богаты, они разбогатели, ни в чем не имеют нужду. Это мнение могло быть высвобождено от каких-то групп людей, которые поощряли их или хвалили их. Это мнение могло быть сформировано в свете того, что они делали, умели делать и оценивали себя, и видели свои способности, и делали такие выводы. Такое мнение. Иисус сказал, ты говоришь о себе. Вы говорите о себе. Вы знаете себя. Таким образом, что вы богаты, разбогатели, и ни в чем не имеете нужду. Но Иисус говорит, но я говорю. Это кто говорит? Бог. Я говорю, что ты нищ. Вообще, наг. Никудешний. То есть, в данном случае, мы видим другое мнение, которое отличается от мнения, которое эту церковь или каждый человек этой церкви имел. И это мнение противоречит мнению Бога. Если Бог не сказал им об этом в это откровение, они бы до смерти так и думали, что они хорошие, помазанные, благословенные, вообще богаты, ни в чем не имеют нужду. Вот это одно из преимуществ пророчества. Надо, чтобы кто-то однажды от Бога заговорил нам, сказал, как Бог думает о нас, как Бог видит нас и как Бог смотрит на нас. Понимаете, мы живем в том поколении, когда люди, мы все, стремимся к тому. Некоторые из нас, может, стараться уже к этому не стремиться. Но так или иначе мы попадаем в эту ловушку. Нас хвалят. И мы держим ту похвалу. И мы живем на волне этой похвалы. Нас унизили. Мы держим то унижение, которое мы слышали. Мы начинаем жить и оценивать свою жизнь на основании этого унижения. А чем тогда мы отличаемся от нерожденных свыше? Чем тогда мы отличаемся? Если нерожденный свыше пройдет мимо, скажет, как он одет, как плохо, наверное, он плохой человек. Да мы вчера видели в магазине, там ругались. Наверное, он услышит, и ночами там дома тихо плачет. Я плохой, я так знаю, я всегда знаю, что я плохой. И все. Пройдет верующий, например, я, и люди начали говорить так тоже, а потом прихожу домой и начал плакать. И все, я начал молиться, Господь, я так знал, что я плохой. Конечно, видите, даже на улице об этом говорят. Бог говорит, кто тебе так сказал? Кто тебе так сказал?
Это похоже, как Иисус пришел, упал на колени и говорит: Господь, я так много старался, и старался эти 2-3 года, но все думают, что я Иоанн Креститель. Никто вообще не ценит меня, что я Сын Божий. Вот такие молитвы у нас. Потому что нам что-то мнение людей. Мнение людей. Мы перехватили это, перевариваем, и мы начинаем жить на этой волне. Вот нам сказали, что мы плохие, значит мы такие. И мы начинаем думать о себе так, ходить так, молиться, даже в этом ракурсе. И вы хотите сказать, что эта молитва будет отвечена, она имеет силы, зря тратить там время. Это не молитвой. Или нас похвалили в чем-то. Что-то у нас произошло, мы что-то сделали, у нас получилось. Люди сказали: ура, ты такой хороший, мы всегда знаем, что ты добрый человек, вообще ты очень смирен. Все, вы видите, как у меня, я хороший, я добрый, я смиренный. Господь, я благодарю тебя, что я такой добрый. Господь сказал: То есть мы живем на волне того, что люди говорят о нас. Мы живем на волне того, что бесы говорят нам или о нас. Некоторые личности без цель, они могут говорить нам. Сестра говорит сегодня о мыслях. Чтобы высвободить мысли с одной личности в душу другой личности, не требуется обязательно тело. Да, на уровне человеческий, да, я говорю мысли. Она слышит или видит и принимает, или чувствует. Но есть духовное смирение, и смирение естественно, и смирение сверхъестественно, со сверхъестественно, естественно, с естественно, сверхъестественно, с сверхъестественно, сверхъестественно, с естественным. Конечно. Поэтому иногда личность без тел, то есть Дух Святой, у него тело есть, но он может говорить тебе. Иногда демоны без тел могут приносить нам мысли, бомбардировать мысли так, что к вечеру ты начинаешь думать о себе очень плохо. Я такой плохой. Я вообще люблю судить людей. Кто тебе так сказал? Демоны принесли мысли. Мы восприняли это, и мы на этой волне начинаем оценивать себя, судить себя, думать о себе, и к вечеру плохое настроение. Мы приходим в церковь и говорим: о, святые собраны здесь. Какой я святая? А почему-то я начал понимать, что я плохой. Я никакой там не святой. Кто тебе так сказал? Бог всегда будет говорить: кто тебе так сказал? Кто тебе так сказал? Кто тебе так сказал? Адам и Ева, они съели из дерева познания добра и зла. Ну, конечно, я недавно говорил об этом, да? Господь сказал им маленькая информация, а ты сказал много. Вожделение произошло, они съели, потом они спрятались и сделали себе юбки. Вот эти фиговые деревья. А потом Господь, Бог видит света, как будто ничего не увидел. Он проходит. Они смылись. Сказали: а где ты? Адам, говорит: а я услышал это. Голос твоей походки. Шаги твои услышал. Мы спрятались. Господь говорит: а почему вы спрятались? Значит, Бог всегда говорит, как будто он ничего не знает. Это что-то. А почему вы спрятались? Говорит: а мы вообще наги, голые. Слушай, что Бог говорит? А кто тебе сказал? Это уже для меня шок. А кто тебе сказал? Господь, а что ты мне говоришь? Я вижу. Но это наш образ мышления. То, что ты видишь, это не значит, что ты такой. Конечно. Если ты сделал что-то раз плохой, это не значит, что ты такой. Давайте я вам помогу. Вы знаете, рожденный свыше христианин, он не грешник. Есть две категории людей на земле. Это рожденные свыше, которые святые, и грешники. Вы со мной? Но всякий рожденный свыше святой иногда может согрешить. Но тот факт, что он согрешил, он и не стал грешником. Понимаете, нам надо переделать христианство. Что-то тут не то.
Вот я так и знал, я плохой, я еще грешный. Человек молится, говорит: Господь, я знаю, что я грешный. Как это? Ты рожден свыше, но человек всегда молится: я знаю, что я грешник. Бедный я грешник. Как это возможно? Бог говорит: кто тебе сказал? Кто тебе сказал, что ты грешишь? А я вижу, потому что я везде согрешил. Вот Адам. Бог говорит: кто тебе сказал? А Адам говорит: мы видим. Мы что-то услышали, мы что-то увидели, мы что-то почувствовали. Значит, то, что мы увидели, то, что мы услышали, нам порой все равно от кого? От самого Люцифера, или бесов, или врагов, или люди вроде друзья, но они в сердце возненавидели нас. В притче так написано: вы кушаете в одной тарелке. Он говорит: ешь, ешь со мной. А внутри другие мысли. Бог говорит: не смотри на него, потому что ты видишь внешне. Потому что каковы мысли в душе, таков и он. То есть мы люди можем не знать. Поэтому тот человек, кто-то что-то говорит, даже самый хороший друг, не всегда это может быть точно то, кем ты являешься. Иногда так, а иногда нет. Местописание, которое я читал об Иисусе, Петр пророчествует, говорит: ты Сын Божий, ты Христос, и то, и другое. Иисус пророчествовал, похвалил его. Вы читаете дальше, когда Иисус начал говорить о кресте, что он должен страдать, умереть, тоже Петр встает и говорит: да не будет это с тобою, пожалей себя, не ходи туда. Иисус повернулся и сказал: отойди от меня кто? Видите? Здесь он был инспирирован Богом, Духом Святым. Через несколько параграфов он инспирирован кем? Дьяволом. Он неодержимый. Он апостол будущий. Но в данном случае на мгновение недободрствовал в духе, инспирирован дьяволом и заговорил от сатаны. Только что он хвалил его: ты имеешь глагол жизни, куда мы пойдем без тебя? И тут он говорит: не ходи и не умирай за нас. Он сам не понял, почему он так думает. Но там написано, что он высвоил как бы жалость к наставнику. Я так тебя люблю, зачем тебе умирать? Видите? Здесь Иисус похвалил его, потому что он сказал, что Бог открыл это тебе. Здесь он не похвалил его, потому что эти мысли были уже не от Господа. Видите? Через одного того же человека может перейти мысль от Бога, может перейти мысль от дьявола. Люди, которые на улице, которые ты проходишь, они что-то говорят за твоей спиной. Они могут говорить от Бога, они могут говорить от лукавого. Как судить? Очень просто. Иисус мог рассудить, потому что Бог ему сказал, кем он является. Знаешь ли ты, какое мнение у Бога о тебе? Слышишь ли ты, что Бог говорит именно тебе лично? Не вместе с Григором, нет, ты. Отдельно от всех. Если мы будем знать это, если мы будем укореняться в этом, да, мы иногда можем считаться с тем, что говорят люди. Иногда можем считаться, в кавычках, с тем, что говорят даже нечистые духи. Но это не будет основой для нашей жизни. Мы можем считаться с этим, сказать: они так думают. А может быть, действительно, я плохо верю в себя. Ну, я не такой. Я завтра буду вести себя хорошо. Видите? То есть мы можем считаться с этим, как некие уроки, которые помогут нам как бы оценивать свою жизнь, чтобы видеть, может быть, действительно они заметили то, что я не замечаю. То есть, поэтому слушать людей тоже нужно. Ты можешь сказать: Бог мне сказал обо мне, я такой, что не трогайте меня. Хоть я кого-то убью, не говорите мне ничего. Потому что Бог сказал мне хорошее. Нет. Нет, это крайность. Мы можем учитывать мнение людей, но не делать мнение людей и бесов основание для мнения о себе. Именно каковы мысли о себе в нашей душе, так мы будем жить. Если мы взяли мнение людей о нас, и мы сделали их свое мнение о себе, мы начнем жить так.
это значит мнение других начнет управлять нами. Это очень серьезная тема. Много промах у нас находится там. И местописание, где мы читаем, Иисус сказал, а я говорю, ты не знаешь, то есть вещи, которые мы думаем о себе так, на самом деле мы другие. Есть вещи, мы планируем так, на самом деле нам надо планировать другое. Есть вещи, мы ведем себя так, на самом деле мы должны вести себя по-другому. Почему? Потому что у Бога другое мнение о нас. Есть, где мы думаем, что мы плохие, на самом деле Бог имеет высокое мнение, хорошее мнение о нас. Есть места, где мы думаем, что мы очень хорошие, на самом деле у Бога есть другое мнение о нас. Там они сказали, мы разбогатели, мы богаты. Иисус сказали, нет, я как Бог, видите по-другому. Вы наг, вы банкрот, нищий. Они не видели это. Они не видели это. Если сегодня ты сделал добро, завтра сделал добро, третий раз сделал добро, люди, которые видели это или слышали об этом, они будут говорить, что ты хороший. Правда? А если сегодня ты сделал плохо, завтра сделал плохо, и послезавтра плохо, люди, которые слышали или видели это, или чувствовали плохо от тебя, они будут говорить, что ты плохой. Но ты мог иногда сделать плохо в силе обстоятельства. Ты мог сделать плохо, потому что ты недободрствовал. Но доходя до дома, ты сказал, что я натворил. И ты покаялся перед Богом. Бог сказал, хорошо, я тебя очищаю, живи дальше. А мнение осталось. Они-то не знают, что вечером ты полночь молился и каялся, и Бог очистит тебя полностью, и Бог не помнит. Но когда ты возвращаешься к этим людям, они смотрят, о, это он. Плохой человек пришел. Мнение о тебе. Глупость заключается в том, что мы слышали краем слухом. Все, опять в депрессии. Вот они так думают, значит я такой. Поэтому у нас бывает то в долине смерти, то на фаворе. То мы очень радостные, то мы очень печальные. То у нас энтузиазм жить, то мы хотим умереть. То мы печальны постоянно. Почему? Чаще всего, потому что мы слишком пропускаем через сердце и ставим как основание разные мнения, разные знания, которые мы слышим со стороны о себе. Да поможет нам Бог, чтобы мы учитывали их, чтобы просто проверять себя. Но мы не должны брать эти мнения, чтобы они стали основанием для нашей жизни. Поверьте мне, до добра это не доведет. Потому что Бог на самом деле думает о нас по-другому. И Иисус сказал, вы кричите, что вы разбогатели. Нет, я думаю о вас по-другому. Я вижу ваши дела. У меня острое зрение, у меня горящие глаза. Я пронизаю, и вы видите поверхность, я вижу глубже. Вы в глубине испортились. Вы наги, вообще у вас ничего нету. Но вы моя церковь, поэтому я вам помогу. Он сказал, советую тебе, купить у меня золото, огнем очищенное. Что такое золото, огнем очищенное? 7 раз проплавленное, 7 раз очищенное. Что это такое? Слово Божие. Начни рассматривать себя на основании слова. Пусть Слово Божие станет зеркалом перед тобою. Чтобы день ото дня читать Слово Божие не для того, чтобы проповедовать другим, не для того, чтобы пророчествовать, не для того, чтобы учить всех на улице, для того, чтобы смотреть, я читаю Слово, я чувствую, что у меня не получается. Господи, помоги мне. Я хочу жить по Слову. Как зеркало. Когда мы стоим перед зеркалом, зеркало помогает нам видеть свой облик, чтобы привести себя в порядок. Правда? В должный порядок, соответственно тому образу, который мы хотим иметь. Или как мы хотим выглядеть. Поэтому, когда мы довели до образа, и смотрим, да, точно так, я могу идти. Видите? То есть у нас есть определенный образ, куда мы стремимся. Этот образ – это Библия. То, что мы еще не попадаем по этому образу, это не значит, что мы плохие. Нет.
Это значит, что у нас есть шанс. Что делать? Приводи себя в порядок. Приводи себя в порядок. Конечно. Поэтому Иисус сказал, купи у меня, советую купить у меня что? Золото. Слово Божие. Семежды переплавлено и очищено. Но почему Иисус использует слово купить у меня? Я-то думаю, что Слово Божие дается нам бесплатно. Вы шутите с Богом. У него вообще другой лексикон. Он по-другому думает. Он говорит, купи у меня. Выражение «купить» означает, надо платить цену. Это означает, чтобы стоять перед зеркалом и приводить себя в порядок, чтобы достигнуть тот облик, тот образец, который мы хотим, который Бог показывает. Требует купли-продажи, требует цена, требуется цена. То есть что-то мы должны приносить в жертву, которая ценна для нас. И только когда мы приводим это в жертву, которая ценна для нас, в свое время, то, что мы читаем, становится откровением. Образ здесь, прообраз здесь. Берем зеркало, да, и взяли пыль и глину, и помазали зеркало. И поставили перед нами, и сказали, вас пригласили как пару на свадьбу, да. Сказали, вы должны одеться хорошо, да. Идите, смотрите, как вы оделись в зеркало. Мы побежали в зеркало и смотрим на костюме, Что мы видим? Мы видим ничего, или мы видим искаженное. Потому что через грязь ты не можешь видеть точно. Мы начнем сердиться. Мы скажем, нормально, и побежал. Потому что, когда встреча тебе скажет, а где галстук? А вообще, где это? Почему у тебя носки разного цвета? То есть думали, что одет, на самом деле наг. Поэтому надо, чтобы это зеркало, что сделать? Очистить, чтобы я начал видеть четко. Это означает, Слово Божие от Слова Божьей розни. Иногда Слово Божие для нас – это запачканное зеркало. Поэтому мы порой видим, мы вроде читали Слово Божие, но этим словом бьем себя и других. А очищенное зеркало – это не просто Слово Божие, но Слово Божие, которое становится для нас что? Откровение. Где мы видим четко. Поэтому мы должны молиться, чтобы Слово Божие становилось для нас откровение. Откровение Слова Божьего. И есть точно зеркало для нас, которое помогает нам приводить себя в порядок. Слово Божье, когда звучит, когда мы смотрим точно на зеркало, мы скажем, вау, какая у меня прическа, ну ладно. Видите? Но у меня есть облик, куда я стремлюсь. Поэтому Слово Божие всегда ставит нас в неудобное положение. Но это не потому, что Бог не хочет нас привести в порядок. На самом деле, это шанс Он дает нам, чтобы мы привели себя в порядок. Аминь. Иисус сказал, купи у меня золото, то есть Слово Божие. Скажи Слово Божие. Скажи откровение о Слове Божьем. Чтобы получать откровение Слова Божьего, есть цена. Цена разная бывает. Для меня цена – это проводить время перед учителем. И потом проводить время в какую-то тему, размышлять об этом несколько дней. Это моя цена. У другого может по-другому. Кто-то, может быть, читает много книг помазанных. И исследует. Да, это может быть тот такой же путь. Третий может быть просто наедине, он бывает с Богом, он много читает Библию, молится, Господь, открой меня. Я здесь не понимаю, он читает, молится, Господь. Это тоже цена. То есть у кого как. И не зря Экклесиаст сказал, всем богатством твоим приобретай что? Мы же недавно говорили об этом. Приобретай знание. Правильное знание. Это цена, чтобы приобретать
откровение. Иисус, Господь, говорит, когда ты оденешься в это слово, то есть ты будешь ходить по этому слову, поступай по истине, стараясь, потому что ты усовершенствуешься, тогда не будет видна срамота, наготы твоей. Слушайте, они же говорят, что я богат и одет. А Иисус говорит, вы наг, и твоя нагота видна. То есть иногда мы можем быть нагими, но не видеть это. А иногда мы можем быть одетыми и не видеть это. Иногда мы можем быть богатыми и не знать это. Иногда мы можем быть нищими и думать, что мы богаты. Вот доказательство. Это не только о духовных вещах идет речь, но и о физическом. И дальше он говорит, советую тебя, еще что? Глазную мазью, чтобы помазать глаза. Аллилуйя. Вот это самое трудное. Я сейчас думаю, а как же купить глазную мазью, чтобы помазать глаза? Но слово еще мне очень понятно. А насчет глаза? Трудно ты говоришь, Господь. Я не знаю, как это делать. Да, есть такое понимание, есть такое откровение, что надо смотреть на вещи через призму Слова Божьего. Скорее всего и так, но я вижу здесь ограничения. Потому что глаза, которые говорит Господь, не всегда смотрит. Глаза или видеть в Библии также может означать знать. Знать – это видеть. Ну хорошо. Однажды он разговаривал, так, я съехал теперь. Однажды он разговаривал с некоторыми религиозными людьми в свое время, Господь Иисус. Он сказал, если вы не видели, не было бы на вас грех. Но поскольку вы говорите, что вы видите, вот и грех остается на вас, на фарисеи. Что за видеть он говорит, и что за грехи? Точно. Он не говорит о физических глазах. В мир пришел я, чтобы видящие стали слепыми. И чтобы слепые стали... Вот ту помощь, которую он принес нам. Чтобы те, которые видели, стали слепыми. Что за помощь такая? А те, которые были слепыми, чтобы стали... Вот тут мне нравится. А как наоборот? Иисус, все, что он пришел делать на земле, все полезно и необходимо людям. И в этом необходимость говорит некоторые, которые зрячие, я должен сделать вас слепыми, чтобы вы спаслись. Это значит, что он не о глазах физически говорит, а что-то другом. Давайте я поведу вас дальше. И вернемся к любимой книге, к Бытие. Адам и Ева существовали, жили в саду. Они видели или нет? Какими глазами они видели? Я всю ночь буду думать об этом. Какими глазами они видели? Физически. А потом написано, когда они съели от этого дерева добра и зло, у них открылись глаза. Какие глаза у них открылись? Подождите. То есть, чтобы видеть, что человек наг физически, у него должны открыться духовные глаза? Вы не думали об этом, я думал за вас. Чтобы человек увидел, что он наг, у него нет одежды, что у него должны открыться духовные глаза? Какими глазами мы оцениваем свою наготу или свою одежду? Подождите. Там написано, у них открылись глаза, и они стали видеть, что они наги. Какие глаза тогда у них открылись? Все, христианство запуталось. Да, есть цена, чтобы приобретать знание правильно, которое приносит откровение. И тогда ты становишься зрячим, но не этими глазами. Давайте я вам скажу то, что вы не слышали никогда. Которое я боюсь часто говорить. Адам и Ева до грехопадения, они видели только духовными глазами. Когда они съели, у них физические глаза открылись, потому что они до этого были слепыми.
Хорошо, без комментариев. Нет, ну подождите. Ну хорошо, я одет, у меня рубашка белая. Какими глазами я вижу белую рубашку? Нет, подождите. Как они могли, там написано, у них открылись глаза, и они заметили, что у них нет одежды. То есть, ну, конечно, есть некоторые, которые, ну, скажут так, что от них отошла слава Божья. Это все ерунда, слава там не идет речь. Это не там. У них открылись глаза. Написано в Библии. Мы не должны фантазировать то, что написано. Там написано о глазах, которые открылись у них. И они заметили, что они физически наги. Мой вопрос, какие глаза открылись? Все будут отвечать, идите куда-нибудь, вам скажут глаза. Духовные. Хорошо, но теперь вопрос, чтобы меня знать, что я одет или наги, мне нужны какие глаза? Обычные физические. Это означает, что у них открылись физически. Но демонстрация очень простая. Ну, это даже вы сами можете думать вместо меня, это тут не трудно. Это, если они заметили физически, что у них нет одежды, речь, да, одежды, значит, у них открылись физические глаза. Поэтому, если человек в духе молится, он входит действительно в третье измерение духа. Когда он будет молиться, даже за голого человека, он не будет реагировать на его наготу. Потому что он действует в измерении духа. Как только он спускается в измерение тела, ты голый. Видите? Значит, он видит физическими глазами теперь. Значит, они были слепыми. Все. Я снял это первый печать. Поэтому, когда Иисус говорит, купи у меня глазную мазью. Теперь вы понимаете логику Иисуса. Мы не можем понимать логику Бога, если мы не поймем то, что происходило в бытии. Все исходило туда. Если мы бытие не понимаем, как бы мы не интерпретировали Иисуса, всегда будем находить противоречие. Мы даже они не понимали его. Мне кто-то говорит, понимаете, Господь Иисус говорит таким элементарным языком, что даже маленькие дети понимали все, что он говорит. Никто не понимал Иисуса. Никто. Ученики были с ними, они ели вместе, они вместе ходили, они не поняли его. И вы думаете, что маленькие дети понимали? Кто-то говорит, а там написано, что один же сказал, в этой же главе, которую я читал, Евангелие от Матфея, сказал, о Господь, благодарю Тебя, что Ты утаился от мудрых и открыл это малым детям. Вот об этом все дети понимали его, глупости. О каких детях он говорит? И о каком понимании он говорит? Никто не знает. Никто не знает. Понимаете, теперь будете бояться отвечать, потому что, когда вы поняли, что у Адама и открыли физические глаза, все вообще изменилось. Но насчет Адама и Евы, давайте я на это остановлюсь. Чтобы не лишить вас сна. Потому что насчет них есть еще много чего. Это вообще, это самое элементарное. Там есть еще покруче. Ладно, но наша тема не такая. Когда я буду говорить с вами о сотворении мира, вот тогда я поговорю о них более подробно. Кирилл будет сниматься. Хорошо. Итак, мы читаем дальше. Иисус сказал, купи у меня тоже, кроме слова, откровения Божие, надо еще и мазь. Для глаз. Что это за мазь для глаз? Как им пользоваться? Где это найти? Понимаете, Господь, я хочу купить у тебя мазь. Мазь с неба не падает. Наверное, я пойду в церковь, чтобы помазанник помазали мне мазь. Мы это делаем, но это иносказательно. На самом деле, Иисус не это имел в виду. Мы просто используем символ для веры. Что это за мазь? Откуда это взято? И что это такое? Скажи помазание. Помазание. Поэтому там написано. Послание пастора апостола Иоанна. Вы имеете помазание от святого и знаете все.
Когда ты сидишь там, ты знаешь, что ты не знаешь все. Но уже похвалили тебя, что ты имеешь помазание. Это Библия, это лексикон Бога. Что это означает? Что такое, что означает «вы имеете»? В Библии слово «иметь» или глагол «иметь», что ты имеешь, мы имеем, имеет разный грань. Иногда в Библии используется слово «мы имеем» как факты, то, что мы имеем действительно, который может работать. Но и при этом это одна грань. Другая грань. Мы можем иметь, это воскресенье, я говорю об этом, да? Мы берем благовоние и закрыли в банке. То есть мы имеем это благовоние, но запечатано. Мы это имеем, но мы никакой пользы оттуда не имеем. Вроде мы имеем, но не имеем. И когда мы открываем, это второй грань. То есть мы можем пользоваться этим. Мы имеем, правда? При нас, и мы пользуемся. Есть третий грань слова или глагол иметь в Библии. Мы имеем. Это означает, мы имеем доступ. Это означает, что она у нас нету. Это похоже на бабушку или дедушку, которые оставили ребенка много денег в банке. И оставили ему книжку и коды. Но если этот ребенок не знает, где этот банк находится, вроде имеет, но он не имеет. Он может 2 дня быть голодным, смотреть на эту книжку, даже лизнуть, ничего он не будет сытый. У него несколько миллионов от бабушки и дедушки в банке, но он не знает, где этот банк. 2 дня он ходит, похудел от голода. Но он имеет, но не имеет. Это значит, он имеет доступ туда. Поэтому слово «иметь» это не что-то слово в Библии. Поэтому, когда Господь говорит, купи у меня, речь идет о доступе. Когда говорится, что вы имеете помазание от святого и знаете все, речь идет о доступе к помазанию. Понимаете? Я сейчас говорю, Господь, если я имею помазание, почему я молюсь, шатарабаба, и читаю Библию, я ничего не вижу. Но как, это же помазание написано, она учит нас. Но не учит меня, а где оно? Скажи, доступ. Доступ. Конечно, мы имеем помазание, мы имеем доступ к совершенному помазанию учительского Иисуса, который приводит именно наше сердце в состояние того, чтобы понимать тайны Царства Божьего. Вот о том он говорит. Но мы имеем доступ туда. Но даже когда мы пришли в этот банк, с книжкой, где запечатано несколько лимонов, да? Там еще есть коды. Ну, например, если деньги оставили в сейф. Если у тебя нет кода этого сейфа, или там одна цифра перепутали, вроде ты уже имеешь доступ. Ты подошел к этому сейфу, ты нажимаешь, ничего не происходит. Кто-то, который разбирается в сейфе, должен прийти туда. Поэтому то, что мы имеем помазание от святого и знаем все, это подсказка к тому, что мы имеем доступ к ученическому и учительскому помазанию, который даст нам познавать все глубины и тайны Царства Божьего. Но при этом должен быть у нас мастера, аллилуйя, которые могут открыть, нажимать кнопку этого сейфа, чтобы взять оттуда это елей. Поэтому эта церковь нуждается в учителей и в пророков. Эта церковь нуждалась в учителей и в пророков. Конечно. Из-за того и другого не было. Помазание ученичества или учительства не было там. И то проповедь, на которой они жили, они уже убедили себя, что они богаты. Пальцы вверх ходят. Иисус посмотри, вы что? Вы вообще наги, у вас ничего нету. Вам нужно въехать в откровение Слова Божьего, чтобы жить по истине. Стараться хотя бы. Тогда будет скрыта нагота. И второй, у вас должно быть другое понимание вещей, другие мысли, другое знание, которое есть зрение. Откуда возьмете? Помазание. Вы должны взять это помазание. Это учительское помазание, ученическое помазание и пророческое помазание. Именно они делают наши глаза зрячие. Означает наш разум
понимающие тайны Царства Божьего. Вот о чем он говорит. Хорошо, заканчивая. Время всегда торопит меня. Ладно. Заканчивая, давайте откроем... мы откроем книги Судей, 6 глава. Мы читаем с 11 стиха. На самом деле вы это знаете. Там речь идет о ангеле, который перешел к кому? К Гедеону. И говорит, явился ему ангел. И говорит, Господь с тобой, муж сильный. Кто это говорит? Кто это говорит? Аминь. Ангел, который пришел от Бога. Это говорит ангел. Аминь. Что я сказал в начале? Что то, что знает ангел от тебя или о нас, это Бог сказал им. То есть, значит, через ангел Бог говорит Гедеону, что ты муж сильный. Вот то мнение. И вот то знание у Бога о Гедеоне. В то время, когда Бог говорит Гедеон, ты муж сильный, Гедеон находится в Сираке. Гедеон спрятался. Гедеон годы и годы они мучаются от этих филистимлян, амаликитяне, американцы, которые приезжают туда и истребляют все. То есть это Гедеон сидит и прятался под дубом, что-то он там делает в подвале. Ангел приходит и говорит, о, Гедеон, муж сильный. Ты не перепутал? Ты не перепутал? Вот мнение Бога о Гедеоне другое. Когда ты находишься в страхе, это не значит, что ты перестал быть помазанником. Алло? Это не значит, что ты перестал быть сыном или дитя Божие. Это не значит, что ангелы не окружают тебя. Когда что-то успели напугать тебя, это не значит, что ты, дари, умерли, помазание ушло, Бог вообще ни во что тебя не ставит. Нету такого. Он находился в фатальном состоянии. Весь город, вместе с ним, он прятался от этих амаликитян. Но ангел приходит, он говорит, о, как я тебя понимаю. Бог сказал, ты очень слабый человек, вообще ты пугливый, давай мы тебя будем реанимировать. Не было такого. Он сказал, ты муж сильный. Вау. А я знаю о себе по-другому. Вообще, амаликитяне уже несколько лет приходят сюда, распространяют свои шатры у нас, съедят наши произведения, и когда меня посмотрели, я понял, что я не могу устоять, я убежал, я такой пугливый, я слабый, они сильные. Бог говорит, нет, ты сильный. Ты сильный. Здесь есть некоторые подсказки. Когда ты будешь пророчествовать, ты будешь говорить себе вещи, какие-то вещи, которые кажется, что невозможно, скажи, я принимаю, я буду жить так. Потому что ты так и есть. Поэтому вы заметите, много людей, когда они слышат пророчество, проходит время, они убеждаются наоборот. Мы не первый, Гедеон такой. Ангел приходит. Это не пророк с земли, это пророк с неба. Ангел говорит, муж сильный. Он стоит, думает, я сильный? И потом, ну давайте прочтем. Это учительство. Смотрите, он говорит, Гедеон сказал ангелу, господин мой, если Господь со мною, то почему меня всю семью наш и все наш город достигли и того, и другого, и третий. Катастрофа за катастрофами несколько лет. Как это, что я сильный? Это противоречит логике. То, что мы слышим от амаликитян, то, что мы слышим от демона, который душит нас по ночам, это не значит, что так оно есть. Точно на какое-то время они могут связать нас с болезнью. Это не значит, что мы перестали быть помазанниками. Он говорит, от чего нас достигли и то. И он говорит о фактах. А Бог говорит две вещи. Я с тобою, и ты сильный. Сразу он сказал, если ты со мной, почему у нас амаликитяне съели все?
Меня выгнали, я даже не могу появиться. Меня убьют, они сильнее нас. Они заезжают к нам, истребляют и все. Мы ничего не можем делать. Почему? Если Бог с нами, почему Он не стал против этих американцев, чтобы выгнать их? Почему они съели все? И мы ничего не можем. Ни видения не видим, Бога не видим, меч, воздух, который идет туда. Нас бьют, мы прячемся, как будто тишина, как будто Бог нет. А Бог говорит, я с тобою, и ты муж сильный. Нет, твой христианство должен измениться сегодня. Потому что то, что мы видим от людей, мы слышим от людей, как они о нас говорят, как они нам относятся, могут плевать там, где ты прошел. Не обращай внимания, ты не такой. Ты не такой. Даже если есть доказательства, что вот ты украли, это же ты, какой там ты помазал, вообще, все, вади тебе идти. Сказать, все равно я не такой. Я ошибся, исправлюсь, я не такой. Конечно, мы должны упрямы быть касательно позиции, которую мы имеем в Боге. Этот парень не знал об этом. Он сказал, если Бог с нами, почему то и другое? Разве не так мы говорим? Если Бог со мной, почему я болею? Если Бог со мной, почему у меня денег нету? Если Бог со мной, почему это демоны пугают по ночам, никак молитве не помогает? Где этот Бог? Вообще хотели бы знать я. Вот Гедеон говорит, если Бог с нами, почему то он перечисляет? Ангел не извиняется. Давайте прочтем дальше, ангел говорит. Нет. Гедеон говорит, нет. Поскольку все то и то происходит с нами, со мною, вывод такой, он говорит. Смотрите, 13 глава в конце. Теперь-то из-за этого мы узнали, что Бог оставил нас. Разве мы не так говорим? Эти люди наезжают на меня. На работе покоя нету. На улице соседи наезжают. Бог их не пугает по ночам. Как оскорбляют меня, так и оскорбляют. Издеваются. Бог не заступается. Но где-то... Нет, Бог меня оставил. Нет. Или я не так молюсь. И начинается. Не так молюсь, не в ту церковь хожу. Пастор за меня неправильно молится. И вообще пастор не помазанный. Тогда что-то изменилось бы. И пошло-поехало. Бог оставил нас. Дальше. Слушайте. Господь, воззрев на него, меня это удивительно. Ангел пришел и начал говорить Гедеон, Бог с тобой, муж сильный. Он возреагировал. Нет, Бог не со мной. Если был бы со мной, вот мы так оцениваем присутствие Божьего в нашей жизни. Мы оцениваем, что если Бог с нами, ничего худого не может приключиться. Это неправда. Если мы так будем веровать, мы оставим веру. Потому что причины могут разные. Почему Гедеон страдает? Он круче всех согрешил? Нет. Эти грехи сделали их родители. Я читал об этом однажды. Причины могут разные. Иногда Иисус Навин не успел прогнать всех врагов нашей семьи. Наш отец умер. И некоторые враги остались. И они удержат нас. Это не показатель, что Бог нету с нами в нашей жизни? Я читаю Библию, это не мои мысли, это мысли Библии. Слушай, что говорит. Господь воззрев, смотрите, он сказал, тут разговор, и написано Господь воззрев. Ну, то есть как бы еще раз рассмотрел на него. Подожди, когда он пришел, сказал, муж сильный, Бог с тобою, как он не смотрел на него. А почему еще раз говорил, воззрев? Как бы еще раз посмотри на него. То есть взгляд был другой. Да? Он взгляд. Ай-яй-яй-яй-яй. Рассмотри, давай понимание, ты не то думаешь. Там написано, Господь как бы оценит его по-другому. Нет, ты не так видишь, я вообще вижу тебя по-другому. Смотрите, что происходит. Господь воззрев на него и сказал, вообще, иди с этой же силой, и ты спасешь Израиль от руки мадианитян. Я посылаю тебя. Мало того, что он не чувствует силы, и он уже только что доказал, что Бог оставил их, иначе не были бы проблемы. И еще и посылает его
не соверши ритуал над ним. С этой же силой. Я ничего не чувствую, какая там сила. Слышишь, что говорит? Я посылаю тебя, иди. Точно как ты сидишь здесь, вот, иди. Убей всех врагов. Что он говорит? Ты поразишь врага, как одного человека. То есть произойдет быстро и даже незаметно. Это еще ужаснули его. И теперь Гедеон уже в смирении сказали, нет, Господь, нет. И мы читаем, Господи, как я спасу Израиль? Вот мнение о себе. Племя мое в колене Манасевом самое бедное. В доме отца моего я самый младший. Причем тут все это? Причем тут все это? Слушайте, разве Бог это не знал? Я всегда вам говорю, когда Бог говорит с тобой, тебе будет казаться, что он мало понимает. Он мало что знает. Разве ты не знаешь, что в доме отца я самый маленький? У меня есть самые братья, у них мускулы. Иди возьми их. Понимаете? То есть мы не всегда учим Бога. Это, понимаете, когда это меня дошло, мне стало стыдно перед Богом. Поверьте мне, я сказал, какой я там верующий. Я всегда учил Бога. Разве ты не видишь? Я и говорить не умею. Вообще, среди братьев, там у меня, где я родился, я самый маленький. У меня есть старший брат, который умеет говорить. Он такой сильный. А я никудешний. А откуда это мнение? Это мнение о себе. Это то, что люди говорили. Щенок, ты самый маленький, что ты рот открываешь? Все. Может быть, это были братья, говорили с ним в семье таким образом. Может быть, со стороны друзья или враги говорят, да, мы разберемся, но ты не сможешь вообще. Мы твои братья побьем, а ты мелкий, мы тебя ударом одним убьем. Поэтому у него и то, и другое сложилось, и взяли это за основой. Когда он сталкивался с Богом, он говорит об этом. Я самый маленький, ничего не могу. И он говорит о племе, где он этническая группа. Этническая группа наши в народе израильском вообще от Манасы. Самые маленькие. А при чем тут количество людей? И он задает вопрос, а чем тогда я спасу Израиль? То есть он думает, если он был самый старший с мускулами, и племя было бы самое большое, тогда он спас. Вот так и мы думаем. Это не есть вера. Это есть самонадеянность. Это самонадеянность. Если бы я видел молнию с неба, как я молюсь, если ко мне ангелы приходили маршем, шаг каждую ночь, конечно, я пойду изгонять бесов. А я-то ни ангела не видел, ни мураша по коже нету. Но мне говорят, что я помазанник. Нет, я туда не пойду. Разве мы не такие? А в церкви, где я нахожусь, самый маленький в Ростове. Нет, я не пойду против бесов. Оставьте меня в покое. Если я был в церкви, где 100 тысяч, и при том я один из начальствующих, ну, конечно, когда я молюсь, молю, брызгая с неба, Бог со мной, я пойду. Никогда не болею. Даже грипп меня не перестает. Конечно, я пойду. Это называется самонадеянностью. То, что они перечисляли там, это то, что я перечислял всегда в молитвах. Поэтому никакая вера у меня не была. Это самонадеянность называется. Если у меня были бы и мускулы хорошие, и знания языка хорошие, и то, конечно, я пойду. Бог сказал, ну тогда ты мне не нужен. Тогда ты надеешься на знание языка, на мускулы, на братья. Это уже не вера. Вера означает доверять Богу. Когда мы знаем, что в той сфере, где мы доверяем Богу, мы сами по себе банкрот. Это есть вера. Это есть вера. Это есть вера. Он доказал, что он не может кого спасти. Он вообще самый мелкий. Вообще он заговорит даже о бедности. А при чем тут богатство? Враги вообще, если вы были богаты, вы сожрали, вас еще хуже. Богатство там не спасет. Мускулы там не спасут. Но Бог видит совершенно другое. У Бога другое мнение о Гедеоне. И он говорит,
я с тобою, и ты сильный. Вообще не требуются ритуалы. Просто встань и иди. С той же силой ты побеждаешь, потому что я буду с тобой там. Надоело мне эти враги, которые вас разрушают. Пойдем, я буду с тобой. Он сказал, нет, я туда не пойду. Что он перечисляет? Он перечисляет совершенно то, о чем Бог вообще не имеет в виду. О возрасте. А значительно, насколько значима их семья, их племя. Зачем все это? Вы заметите, большинство пути нашей веры, мы на все это делаем акцент. Я недавно говорил в церкви, да? Когда человек, Бог сказал бы, а ты живешь в этом острове, там только мужчины живут, Бог сказал, скоро ты выйдешь замуж. Там только женщины живут. Ты, сестра, сказала, скоро ты выйдешь замуж. Что ты сделаешь сначала, когда Бог скажет об этом? На кого ты посмотришь? На людей, которые живут вокруг тебя. Ты посмотришь, а за кого? Тут все сестры, как я. Видите? А если там, если рассматривая, ты заметил там одного мужчину. Что бы в сердце ты сказал бы? Значит, я за него выйду. Братья и сестры, у нас проблема с верой, поверьте мне. Когда я вижу эти вещи, мне плохо становится. Поверьте мне. Слезы наворачиваются в глаза. Да. Вот поэтому, когда за тебя помолились в каком-то направлении, ты ищешь, чтобы видеть, какие физические предпосылки есть для этого чуда. И это чудо не произойдет и не происходит. Потому что когда ты ищешь и надеешься на физические предпосылки, ты убираешь Бога в сторону. Это трудный вопрос. Поверьте мне, это трудный вопрос. Тут надо переделать ментальность, образ мышления. Потому что мы по-другому живем на земле. Поэтому Гедеон выражает нас там. Это мы так думаем всегда. Я бы на месте Гедеона сказал бы еще хуже. Еще растоптали себя. Все, что я слышу от беса, от врага, что себе и такой, и такой, и такой. Он хоть умница, сказали мало. Я бы из данной позиции сказал, все плохой. Бог был, в конце концов, этот ангел сказал, а кто тебе так сказал? Кто тебе так сказал? Чтобы тебе спасти мой народ, тебе надо быть старше в семье. Причем тут, какой позиции ты занимаешь в семье? Что твое племя должно быть самым богатым. Причем тут это? Это все называется видимая вещь. Видимые предпосылки. Апостол Павел учит нас, говоря, что мы должны теперь не взирать на видимое. Нам надо молиться, чтобы эта вера пришла к нам. И об этой вере написано, которая была однажды предана святым. Это что-то конкретное. Она несет с собой другой образ мышления. Никого в Библии я не нашел. Может быть, там есть. Ну, там есть, да. Но большинство, которые я вижу в Библии, всегда, как Гедеон, доказывали Бога, что они не подходят для этой миссии. Моисей сказал, нет, я туда не пойду. Разве у тебя нет другого? Пошли кого-то другого. У него, если Моисей сказал, Моисей, как ты думаешь, для того, чтобы я спас свой народ, тебя пошлю туда, или отца твоей жены. Как вы думаете, кого Моисей туда выбрал? Почему? Старше еще? Мудрее еще? Священник, конечно! Он готов, он подходит. Думаете, Бог не видит этого священника? Бог говорит, нет, мне священник не подходит, он испортит. Вот, ты подходит. Моисей смотрит на себя и говорит, я не такой святой. Я вообще давно не выступал перед людьми. Я не умею говорить. Он понимает, надо стать перед фараоном. Он знает, нет, у фараона есть там такие ребята,
такие риторики там есть. Я не смогу, Господь, выбрать кого-то другого. Я не пойду туда. И началось. Я всякой, такой, не хочу. Бог зовет Еремии. Еремия, ты подходишь. Ты пойдешь на... Еремия упал на колено и сказал: Господь, нет, это не так. Я маленький вообще. Я недавно родился. Я мало чего знаю. А там такие твердолюбые. Я не могу говорить с ним. Не мнение людей, прежде всего, надо поставить как рельсы свой образ мышления и жизни. Не мнение царства тьмы и бесов, прежде всего, надо поставить как основа образ мышления и своей жизни. Не то мнение, которое звучит внутри тебя самого. То, что ты думаешь о себе, не есть истина. Только то мнение, которое говорит Бог о тебе. Слава Богу. Давайте встанем и помолимся. И Гедеон сказал: если я обрел благодать перед очами твоими, то сделай мне знамение. Для чего? Потому что он не верующий. Да, есть время, когда духовные могут просить у Бога знамения. Я тоже говорил об этом. Но чаще всего требующие знамения суть неверующие. Я молился. Теперь, Господь, я чувствую знамение. Тебе знамение не нужно. Тебе нужно Слово Божие.